Сьогодні зараз з вас для того, щоб презентувати новий волонтерський благодійний проєкт, який називається І Сьогодні разом з нами буде Ростислав Завральський, це автор проєкту, радник міністра охорони здоров'я України. Він кандидат медичних наук і член правління Асоціації ефематологів України. Прошу його, будь ласка, також Оксана Тюбець, голова правління благодійного фонду «Клуб Клубдиосвіт, а також Максим Рябоконь. Координатор Всевышнего центра волонтерии People's Прожект. Пошли до слова Всеп... координатора центра волонтерии People's Project, пана Максима Всем добрый день. Спасибо, что вы все приехали. Сегодня день вооруженных сил Украины. И мы специально выбрали этот день. Почему? Потому что у нас в нашей стране война идет и сейчас. Люди каждый день гибнут. И мой опыт поездок в АТО, он говорит, Острая потребность в таком автомобиле соответственно кто не знает наша платформа People's Project была создана в 2014 году для помощи нашей армии потому что у нас было, были проблемы очень большие в стране и мы как раз взяли за решение данных сложных проектов за время создания, и по сегодня мы уже реализовали более 100 тяжелых проектов на общую сумму свыше 140 миллионов фильм. И благодаря чему мы дали большой толчок в направлении медицины, мы дали большой толчок в направлении э, э, Министерства обороны, мы дали большой толчок в развитии определенных дисциплин, это тренировки, это обучение персонала наших военных и решили поддержать данную инициативу по, по полностью покупке крови мобиля. Наша армия, она находится уже не в самом плохом, ну не в самой плохой ситуации, которая есть на данный момент, но и не в самой хорошей. Поэтому я считаю, что очень важно нам реализовать этот проект. Несмотря на сроки, это, которые мы себе поставили, это декабрь, январь и февраль, мы постараемся реализовать и собрать сумму для многих. Это, она является неподъемной, это 450 тысяч гривен. Мы предоставляем отличную прозрачную отчетность, которая нам за все время и позволила собрать такие большие суммы денег для, для кого-то. Нам это не удивительно. Мы будем очень благодарны всем людям, которые будут подключаться к нашему проекту. Мы будем очень рады поддержке спонсоров для данного проекта. Также я очень хотел бы видеть в качестве партнеров и спонсоров это представителей автомобильного автомобилестроения, это тот же Volkswagen, Mercedes, которые могли бы выступить как а, с организаторами и спонсорами данного проекта и помогут нам реализовать все три этапа а, данного проекта по крови -мобили. На этом все. Спасибо большое вам. Перед хочу сказать, что это национальный проект. Першим етапом ми, звичайно, збираємо кошти і хочемо придбати для пана Ростислава Заурецького платмобіль або кровомобіль, який буде транспортувати кров в зону АТО. Другим етапом буде придбання і обладнання реанімомобіля, який буде курсувати по зоні АТО. І третім етапом буде закупівля централізованих платмобілів або транспорту з переливання, заготовлі і переливання крові. Декілька таких автомобілів повинні курсувати струву, тобто в інших містах України, для того, щоб збирати кров, для того, щоб кров була в достатній кількості, як для зомнато, так і для медицини катастроф. Тому що ми вважаємо, що це дуже важливо, щоб кров було достатньо для того, щоб е будь-яких катастрофах, які можуть статися, крімато, можна було мати завжди кров для наших пацієнтів, для того, щоб вони не втрачали кров, а залишалися живими і стабілізувалися. тема, которую мы поднимаем, нам кажется достаточно актуальная и сложная. Кроме всех тех чинов, я являюсь клиническим врачом-трансфузиологом, то есть врач, который на протяжении многих лет переливает кровь. Основное мое направление – это кушерский стационар, поэтому с кровопотерями, с состояниями геморрагического шока, к сожалению, я сталкиваюсь достаточно часто. Тема снабжение кровью, наличие крови. Это тема очень актуальна. Это, э, крайне необходимо, это температурные режимы. То, что заморожено, не должно размораживаться. То, что должно не нагреваться, должно не нагреваться. Потому что если, э, например, интерстарную массу вот красненькая перегреть или заморозить, она уже негодная. Если свежезамороженную плазму разморозить, она уже негодная. Ближе к краю ближе к тому месту, где у нас имеется ранение, в мире этих, таких проектов нет. И запасы крови используются первое, это на уровне госпиталей. Мы же, так как мы воюющая страна, к сожалению, так как у нас есть возможность отрабатывать как бы, свои какие-то мысли, отрабатывать свои а, наработки, то мы позволили себе а, начать выполнять проект, который, вот в общем-то, лозунг этого проекта не пациента крови, а кровь пациента. То есть при определенных видах хранения, при состоянии шока от кровопотери, чем быстрее начинает переливать компоненты крови, компенсировать ту кровопотерю, которая есть, тем больше шансов у э, пациента остаться живым. И вот если мы начали говорить о температурных режимах... Но мы попробовали, и вот уже два, полтора года, уже больше полтора года, э, мы создали машину, которая ездит по зоне АТО. Э, она ездила она, э, действительно уже порядка 500, э, 50 тысяч километров. Но это с учетом того, что мы позволяем себе возить компоненты из крови из глубокого тыла. На сегодняшний день это Кременчуг, Полтава и Харьков. И мы их возим туда, где э, компоненты крови крайне необходимо. Сейчас мы это отрабатываем все на войне. Потому что это сейчас более злободневно, это надо. Но эти проекты будут жить и после того, как дай Бог война закончится. Потому что это все медицина катастроф. То есть бывают катастрофы не только на войне, но бывают и техногенные катастрофы, бывают аварии э, на дорогах и так, далее, и так далее. То мы отрабатываем сейчас концепцию. Вот та одна большая концепция. Не пациента крови, не доживет некоторые виды ранений, травм, не доживут, пока их привезут в больницу. То есть мы отрабатываем концепцию, когда медики могут привести кровь пострадавшему. Это большой проект с большим будущим. Мы горды тем, что аналогов в мировой практике, ну, то, что описывают, мы не нашли. Поэтому почему нет? Спасибо большое за внимание.